Друзья, здравствуйте! С вами Владимир Волошин, а на ваших мониторах Латвия, место, где я проживаю. Мы сейчас пролетаем над моим домом. Как видите, я живу в лесу, и у нас выпало феноменальное количество снега, до 40 сантиметров. Для нас это, конечно, ненормально, до 20 градусов. И сейчас остановка строительного сезона, пандемия и рождественско-новогоднее настроение. Поэтому я сижу и чилю у камина. Этот камин я сделал сам, на скорую руку. Буквально неделя выходных перед очередной командировочкой. И думаю, чем бы неделю заняться. Раз уже заняться нечем, пошел в гараж, увидел тот инструмент, который у меня есть под рукой, тот материал, и быстренько собрал вот такой каминчик. Если не хочется смотреть ролик до конца, можно перемотать. И в конце мы увидим, как он выглядел в окончательном варианте. А сейчас, как всегда, тема нашего ролика. Покажу, как я сделал камин, который не пахнет, который приносит удовольствие моей семье и который, конечно же, является элементом моей гордости. Однако обо всем по порядку. То есть идея такая, что я хочу на чиле, спокойненько, не говоря о том, что мы строительная бригада, которая делает камины из гипсокартона. Приложу ссылочку под описанием, где мы делаем разного рода камины, начиная от 5 до 30 тысяч евро, если кому интересно. Вот. Но это просто мои выходные. И захотелось мне на мои выходные наконец-таки добить свой камин. Я все планировал, каким же я его хочу видеть. А в итоге решил, что он будет у меня не пафосный, простой, но мегафункциональный. Дело в том, что мы уже много живем в этом доме. И я знаю, что мне конкретно нужно, ни больше, ни меньше. Поэтому упор у нас будет на функционал, а не на дизайн. Но, тем не менее, это опасный источник, да, то есть электричество и огонь – это то, что может уничтожить твое домостроение и принести существенный вред твоей семье. Поэтому я буду слишком заморачиваться. Дело в том, что я многодетный отец, очень часто езжу в командировки, я хочу спать спокойно о том, что моя семья наслаждается жизнью, а не попадает в какие-то неприятные истории. Собственно говоря, поехали. Итак, мы видим мой камин в разрезе. Вот это сверху, это компенсационная камера. Камера для компенсации тепла. То есть вот тут внутри, в нижней нише, в нижней камере будет основной источник тепла, а верх часть ее будет компенсировать. Вот эта штучка, панель, это термокс панель и специальный термокс клей для этих панелей. Это основной упор в моем камине, на что я делаю акцент. Все дело в том, что я понимаю, насколько опасны те камины, которые делались раньше, когда ставили просто вату. Вот. И в эту вату закладывали фольгу, и потом эта мелкодисперсионная пыль летала, и все дышали этим. Это просто безобразие. В данный момент я закладываю технологическое отверстие, то есть не было четкого решения, где я хочу камин, и она была ошибочным. Поэтому я использую шамотную глину, она продается в любом строительном магазине, и шамотный кирпич. Просто делаю с целью перестраховки, для того, чтобы убрать гильзу из нержавейки, она у меня 200 мм, и заштукатуриваю. То есть левая стена, как можем видеть, это дымоходная часть. То есть внутри стоит блок, вата 30 мм и термокапсула. То есть уже готовый дымоход. Но я страшный перестраховщик, я люблю лучше чуть-чуть переделать, чем не доделать. Поэтому внутри уже готовой гильзы я вставил гильзу из нержавейки. Мне кажется, что это дополнительная безопасность, которая не бывает лучше. Дело в том, что я 800 евро переплачу, а стоимость дома 350 тысяч евро. Есть чем рисковать, мое мнение, моя философия, точнее. Помимо того, за ней очень отлично в процессе эксплуатации ухаживать. Просто сбоку, с обратной стороны открутил вентиль, слил всю необходимую жидкость, убрал всю необходимую золу. Это не составляет вообще никакого труда. Поэтому я бы делал только так камины. Итак, заклал я все отверстия шамотным кирпичом и шамотной глиной.
Это мы говорим про левую стеночку, та, которая у меня из блока и штукатурки цементной известковой 2,5 см. Сверху можем видеть компенсационную камеру. Вот она как выглядит и для чего нужна. Любая панель пропускает тепло, то есть энергия проходит за стенки вашего камина. Если с левой стороны у меня просто будет аккумуляция за счет камня, то есть каменная стена аккумулирует тепло и прогревается, то вверх, наверху деревянное перекрытие, и с боков у меня гипсокартоновые перегородки, в которых проложены коммуникации. Мне там совершенно не нужно никакое тепло, поэтому я расскажу поподробнее об этом пироге, как я его отделал. Но сейчас важно понимать, что у нас есть две камеры, верхняя и нижняя. Очень важный момент – это вот этот заход трубы. Это 110-я труба. Это кислород, который заходит непосредственно в камин. То есть мы можем видеть, он заходит. И там еще тросик для воздушной заслоночки. Видно, он торчит, да? То есть мы подключаем камин, и к нему заходит отдельно воздух. Камин не может и не должен брать кислород из помещения, в котором вы находитесь. Это некомфортно, это не полезно вашей семье, и смысл камина тогда пропадает вовсе. Если вы не делаете вот такую систему, не делайте камин вообще. Он не будет приносить вам никакого удовольствия. То есть у моего камина есть, конечно, видите, забор воздуха из помещения, но я категорически против этого. Все-таки мы говорим о комфорте. Комфорт — это такая тонкая вещь, что в ней надо понимать. В моих дымоходных каналах отдельно был заранее выведен канал для подачи воздуха. Вот на экране мы можем видеть, как это будет выглядеть. То есть теплый воздух будет находиться в этой камере и выходить из нее через решеточки внутрь. Но будут также нагреваться поверхности, такие вот как термокс. Смотрите, как оно у меня сделано. 2 слоя жаростойкого гипсокартона. Это то, что я обшиваю перегородочку, которая отделяет меня от кухни, да? 2 слоями. И сверху термокс. И можем видеть, что я тщательно герметизирую. Либо специальным раствором термокс, но он у меня закончился, поэтому я продолжил унифлотом от Knauf. Я доверяю этому материалу, вполне возможно герметизировать. Я по шумоизоляции знаю, что герметизация — это половина процесса. Вот, поэтому мы четко загерметизировали абсолютно каждую микронную часть. И основной его пирог — это термокс, панель 35 мм и 2 слоя гипсокартона. Видим его в разрезе, да? Да, я правильно перестраховщик. И на всякий случай я взял еще фольгу. И фольгой я обклеиваю верхнюю компенсационную камеру. Она мне нужна для того, чтобы избыток энергии выходил, а не шел в панель наверху. У меня деревянные перекрытия. Или не шел в перегородку, в которой есть коммуникация. Поэтому на всякий случай я повторяю следующий пирог. Обратите на него внимание. То есть я из термокс панели еще делаю компенсационные перегородки. Не только камера компенсации вверху, да, но и камера компенсации сбоку. Сейчас покажу в разрезе. То есть когда мы собираем короб, я беру просто банально, используя УД-ЦД профиля от Knauf. Вот, видите, ставим. И 10 мм у меня идет компенсация перегородочки. Банально просто накручиваем CD профиль. УД, конечно же, УД. Использую шурупы по дереву. Термокс панель отличная штука, но если она стояла во влажном помещении или была намочена, вы потеряете эту панель. Стоимость таких панелей на камин составляет от 500 до 800 евро, но я вам скажу, они того стоят. Они того стоят, и я другого варианта отделки в этом году просто не вижу каминов. Ну, собственно говоря, поэтому и снимаю это видео, ребят. Вот так мы собираем обрешеточку из металла. Вот видим ее, да? Я дополнительно еще ставлю здесь усиление. Ну, все как обычно, как все короба собираются из металлопрофилей. Здесь прям большого ума не надо. Я специально делаю медленно и заостряю внимание на деталях, чтобы те ребята, которые поймут мою философию, смогли это самостоятельно повторить. Поэтому стараюсь максимально информативно, а в легкой форме показывать тебе, как я это сделал. Ты потом всегда сможешь делать стоп-кадр и повторить все эти работы. И я вам скажу, я не выкладывал видео, если бы они не работали идеально. Термокс панель. Я делаю такое технологическое отверстие, видишь его, да? Для того, чтобы холодный воздух захватывался снизу.
проходил по всей этой панели, ниши, которую я сделал, видишь ее, и выходил наружу. Это очень важно для того, чтобы это, как, знаете, как охлаждение вашему камину, и это тепло не пойдет в перегородки, в которых есть коммуникации, эта перегородка не пойдет в потолок, где у вас деревянное перекрытие или еще что-либо. И то есть мы делаем, как обычно, комнату в комнате, в этом случае для изоляции от энергии тепла. Понимаете идею, да? То есть собираем камин, и внутри этого камина собираем еще один камин. Абсолютно безопасная история. То есть мы ставим уже готовую гильзу керамическую со всеми изоляциями, и внутри готовой гильзы вставляем еще дополнительно из нержавейки гильзу. Двойная, тройная перестраховка. Я вот вам гарантирую, смотрите на камеру, наверху надо обратить внимание, все обклеено фольгой. Опять дополнительно. Но низ, видите, камеры, он не был обклеен фольгой. Чтобы энергия все-таки поднималась и проходила в эту камеру. Она как раз, эта камера для того, чтобы в нее заходила энергия. То есть вот отсюда панель Thermox, 2 слоя гипсокартона, они прогреваются, и тепло проходит в верхнюю камеру. А вот в верхней камере при таком же пироге у меня дополнительная изоляция из фольги, видите, да? Ну вот картиночка, вот она. То есть пирожок в разрезе видим, и видим, что верх, видите, не проклеено. То есть низ, пол этой камеры, фольга не клеится. Ну иначе логика теряется. Видишь, тепло должно оттуда сверху заходить и в ней оставаться. И там где-нибудь сбоку можно вывести декоративную решеточку. Выводишь ее в том случае, когда сделаешь замеры обычным термометром, насколько она компенсирует, насколько там все страшно. Если там не так уж и большая температура, там до 22-25 градусов, можешь не делать решетку. Если свыше, решетка выхода обязательно. Обязательно. Можем увидеть, как мы ставим камин. Я ставлю камин на 2 фибоблока, подвод воздуха, и камера внутри не проклеивается фольгой, ты увидишь. Я просто побоялся, что фольга на бумажной основе, черт его знает, какая там будет температура, время тратить на исследование особо не было, и поэтому внутрь я ставлю панель Thermox и никакой фольги. Фольга все равно клеится на бумагу, она имеет свойство загорать, вонять и все что угодно происходить. Поэтому у меня левая стена это просто штукатурка 2,5 см цементно-известковая для аккумуляции тепла на керамический блок. А сбоку, сзади и сбоку это гипсокартоновая перегородка, а внутри ее сделана отдельная комната. Поставил сандаловые палочки, видишь? То есть, когда я затопил камин, дочь говорит, что на 2-м этаже ей почувствовались угарные запахи, у меня началась паника, я потерял на этом 2 дня изучать этот процесс. Выяснилось, что психологически ребята, которые выросли в городской среде, переехав в загородный дом, у них слишком высокая чувствительность к огню, к дыму и прочим вещам. Слишком, они не жили в этой среде, поэтому в моем случае это было напрасное опасение, и мой камин реально не воняет. То есть я вот сижу с бокалом вина, он не пахнет какой-то гарью. Все уходит четенько. На 200 мм у меня труба из нержавейки для отводов газов. В этой трубе есть поворот колена. Сейчас я показываю компенсационную камеру, видишь? То есть я топлю камин, банально засовываю руку, топлю его прям full power, и все отлично. Все отлично. У меня кислород уходит, и он циркулирует снизу, захватывает его и поднимается наверх. Поэтому вот эта камера охлаждения по периметру между перегородками работает на ура, и я очень тебе рекомендую. А вот эта аккумуляция. Эта стенка прогревается и какое-то время дает плавно остывать камину. Вот, то есть у меня не основной источник отопления. И вижу, дом строил 15 лет назад. Сейчас бы я туда засунул бы водяную рубашку, с учетом того, сколько у нас стоит сейчас в Европе газ. Это сумасшествие какое-то. И если бы у меня была бы здесь водяная рубашка, я бы сейчас кайфовал. Кинул бы вязанку дров, и все бы у меня получалось. Вот моя барная стойка. Мы ее временно просто кинули, чтобы понять, нужна ли нам эта барная стойка. Да? Сейчас ремонт, захламленная она, но я понял высоту и концепт, который я хочу. То есть я сначала пожил в доме, а потом я понял, что я буду там делать. Вот решетка из ЦД-УД профилей.
Камеры я вам показал, как все собрал. И теперь мы просто делаем вот такую решеточку. Разброс 40 на 40 профилей, как и везде, ребят. Как и везде. Тем более у меня здесь нету задних упоров. 40 на 40 он просто необходим. Как во всех сложных конструкциях. Во всех влажных и огненных конструкциях разброс профилей именно таков. Все герметизировано. Панели Thermax поставлены отовсюду. Видно, да? Верхнюю компенсационную камеру я уже зашил. И сосредотачиваю медленно тебе на деталях. Да? Видишь, как это? Два блока, 110 отдельный вход кислорода. И начали зашивать панели Thermax. Thermax панель, видишь, не затрагивает компенсационную камеру. Вот тут прям видно, что вот камин со своей камерой работает отдельно, а видишь сбоку, справа, дополнительно еще 10 сантиметров компенсация. И вот она идет до самого верха, и снизу 40 сантиметров, 45 я сделал еще камеру. То есть это отдельная история. Этот огонь полностью нейтрализован. Он не нагревает конструкцию стенок. Вот в этом очень важно, чтобы он не нагревал конструкцию здания, чтобы безопасно отводил все газы, чтобы подходил кислород, да, и чтобы не было никаких эффектов, запахов. Иначе ты не будешь им пользоваться, ты просто выкинешь деньги, там 5000 евро, и поймешь, что тебе это нафиг было не нужно. Сейчас я вам покажу, как я делаю нижнюю штуку для дров, нишу. Она имеет две важные вещи. Во-первых, я в ней просверлю 110 мм технологическое отверстие круглое, чтобы у меня был доступ к отслуживанию. Там есть такая штука, дергаешь в нее, и подача воздуха больше, меньше, больше, меньше. Вдруг оно в перспективе сломается, а у меня к ней будет легкий доступ. Поэтому я 110 отверстие просверлю в конце. А это такая огромная ниша для дров. Дрова же надо куда-то кидать. То есть ты вязаночку дров принес, я рассчитал именно сколько мне нужно на 3 заброски топки. Не для отопления, для эстетики. К сожалению, этот камин не как основной источник отопления. У меня пассивный дом, если что, да. То есть дом с высокой энергоэффективностью, не так уж дорого обходится. Но если все вернуть назад, 15 лет назад, о водяной рубашке как-то никому в голову не пришел разговор. А если тебе еще не поздно, поставь, пожалуйста, водяную рубашку к камину и вяжи ее на отопление теплого пола. У меня тоже теплый пол, но от газа. И у нас в Европе газ — это уже большая роскошь, к сожалению. Итак, панель Thermax, компенсационные камеры. Медленно показываю разрез. Ответственно заявляю, что в процессе работы я топил камин. И рукой прям ощущениями чувствовал, что я делаю. Правильно я это делаю или неправильно это делаю. И подхожу к этому с большой осторожностью. У меня у соседей сгорел дом. И я видел, как человек в один миг потерял все. Все свои накопления. Все. Поэтому, когда ты запускаешь в свой дом камин, ты максимально должен быть уверен о безопасности. Перестрахуйся везде, где только возможно, либо не занимайся этой фигней вообще. Собираю нижнюю камеру. Опять же, панель Thermax использую. Почему? Потому что камин снизу тоже греется. Не так страшно он греется, но везде, где он греется, у меня есть компенсация. И есть двойная изоляция, 2 слоя гипсокартона и Thermax. То есть даже между блоками, видишь, и между камином у меня существует компенсация. То есть 5-сантиметровая воздушная прослойка, которая вентилируется, чтобы максимально вот к этим стенкам ничего не касалось. В перспективе я обклею их керамогранитом, но это для того, чтобы было легче чистить. Все-таки зола будет попадать на пол в виде там каких-то осадков, и чтобы ее легко было убирать. И внутри. От дров тоже есть какая-то грязь, они не всегда идеально чистые. На улице все-таки складирование. Обшит полностью термаксом. Все изолировано. Обрати внимание, даже место соединения шурупа я прошпаклевал. У меня герметичность 100%. Вот такая у меня интересная решетка для выхода тепла. Это 8 сантиметров на 6.
Она с таким углублением, ну, стандартная, как во всех сейчас каминных салонах предлагают. Современные решетки, они выглядят уже вот таким образом. Простая, черненькая, под цвет камина, симпатичная. Обшиваем уже гипсокартоном. Гипсокартон, если обратишь внимание, он как будто бы разных цветов. Ну, я предупреждаю, что все, что у меня было в гараже, я взял. А это 3 вида производителей. Норгипс, Волма и Кнауф. У них у всех разные цвета гипса. Поэтому может выглядеть как мозаика какая-то. Контур. Тот, что у нас раньше, помните, вот стояла барная стойка. Мы ее поэксплуатировали, поняли, что это тот размер, который нам нужен. И пропорции, и функционал мне крайне важен. Мы многодетная семья, у нас больше все на, скажем так, функционал, чем на дизайн. Итак, смотрите, уникальная фишка. Я решил сделать мебель из гипсокартона. Видишь? То есть у меня был торчащий один слой гипса, я к нему еще приклеил 2 и дополнительно скрутил их. И таким образом переход от камина в барную стойку я сделал изоляцию, чтобы не было никакой прогнозируемой трещины. А дальше моя мебель состоит следующим образом. Видишь, это УД-шечка. УД каналфовская. В нее я засовываю 2 слоя гипса. И между собой эти 2 слоя гипса склеиваю. И вот это мой материал, которым я делаю мебель. Не первый год уже, это уже не фантазия. Разрезик видишь? То есть собираешь так же самое из УД профилей, как любые ты короба собираешь. Берешь просто и скручиваешь. Но внутри наполнение 2 слоя гипса, в моем случае пожаростойкий. Почему? Потому что у него высокая плотность. То есть для сборки мебели надо использовать гипс с высокой плотностью. Ну, на нем все-таки будет нагрузка. Я рассчитал, сколько мне нужен барный стул. Рассчитал, что мне их нужно 2 штуки. Для чего нужна вообще эта барная стойка? Ну, большая семья. И когда приходят гости, не всегда все умещаются за столом. И кто-то там из мужичков садится у камина, например, попить пивка вдвоем за барную стойку. А вообще она может разместить 4 человека, комфортно 2, функционально 4. Также эта барная стойка нужна вот для того, чтобы разделить зону кухни от зоны зала. То есть у меня студия. Она мне прям нужна как разделитель. Еще она мне нужна для того, чтобы я поставил 2 кресла-качалки, а мы с супругой вместе сидели у камина, релаксировались, пили вино. Только сухой функционал. Поэтому по дизайну у вас могут быть вопросы, я прям побаиваюсь этой критики. Вот как это выглядит, да? То есть в УДшку 2 слоя гипса, а слева и справа мы зашиваем еще по 1 слою гипса. Пошел уже влагостойкий материал. Влагостойкий материал финишный, он интересен как отделочный. А плотными гипсами, такими как Diamond и пожаростойкими, очень сложно отделывать. Гораздо легче малярные работы производить по более комфортным гипсам, скажем так. Вот. Еще раз, в УДшечку, забыл сказать, мы тоже закидываем клей, чтобы она там не болталась. Плотность у нас везде соблюдена, то есть листы между собой склеены, заход в УД склеен. Но видите, как панель собирается? Видно, да? Вот так вот идет сборка панели. То есть ты сначала все вымерил, а потом просто из гипса делаешь вот такую панель. Эта панель у тебя является столешницей, как в этом случае, да? Видите, как сбоку умышленно я оставил бортик из регипса. И сейчас замкну это замыкающим листом. У меня будет грамотное соединение, рассчитанное на удар. Конструктив понятен, надеюсь, тебе. Делай стоп-кадр и смотри. Решение очень отличное, очень работающее. Если действительно ты, как я, многодетный папа и не так у тебя хорошо с финансами, ты можешь любую мебель сделать именно так. Она гораздо качественнее, она гораздо эффективнее, прослужит дольше, чем любая другая мебель. Забегая вперед. Видел, я проклеиваю каждый лист. Заметил, да? И вот я собрал вот такую барную стойку. 2 ниши для того, чтобы туда зашли 2 барных стула, потому что это магистральная зона, они мне мешаются. Обрати внимание, мы поставили малярные уголки защитные шины и обшпаклевали их. Видишь? Шпаклевали мы только унифлотом, то есть использовали контакт грунт и унифлот. Сверху
стекло Локотел, 60 евро она стоила. Обязательно не, чтобы это было простое стекло, не надо каленку. Каленка, она царапается, если ты не в курсе. Черный Локотел, он прям под стать стилю моему. Внутри только итальянские декоры, это Italian декор. И мы сделали барельеф. Немножко сусального золота у нас остатки были, добавили. И вот так вот я сделал свою барную стойку а-ля камин. Она мне функционально очень зашла. И решил с тобой поделиться. Вот такой рельеф, ну как обычно он делается. Обычный трафарет, и просто натянули, трафарет сняли, подшлифовали и покрыли все контратопом. И если ты покроешь это контратопом, это прослужит более 50 лет, и это невозможно будет не поцарапать, ничего с этим сделать. Это вечная барная стойка с камином по самой дешевой цене. Ну а с тобой был Владимир, спасибо, что провел со мной это время. Если вдруг тебе это было полезно, откомментируй, буду рад. Спасибо.